Замена масла Ford Fiesta 5-е поколение. Откручиваем крышку масляной горловины, чтобы масло быстрее стекло. С помощью головочки на 21 откручиваем сливной болт масляного поддона. Масло обычно стекает в течение 5 минут. Далее снимаем воздуховод. Далее с помощью головочки на 27 откручиваем фланец масляного фильтра. И докрутив вручную, вытягиваем его. Вытянув старый фильтр, меняем фланцевые прокладки на новые. Вставив новый фильтрующий картридж во фланец, устанавливаем на его посадочное место и закручиваем. Далее закручиваем болт масляного поддона и надежно закручиваем его ключом. После этого заливаем 3750 литра масла. Закрываем масляную крышку, заводим автомобиль, чтобы масло заполнило фильтр. Глушим и замеряем уровень на щупе и при потребности доливаем. И подписываемся на мой канал, у меня много интересного про Ford Fiesta.